9 декабря 1936 года Чечено-Ингушская автономная область была объявлена Чечено-Ингушской автономной Советской Социалистической Республикой. И после восстановления 9 января 1957 года эта республика начала очень быстро развиваться. И в экономическом, и в политическом, и в культурном плане. Чечено-Ингушская республика, Чечено-Ингушская АСР была наиболее стабильной республикой. Но, зная болевые точки нашего народа, этими болевыми точками воспользовались, и в 1990 и 1991 году произошел государственный переворот, и к власти пришли сепаратисты, которые не думали о своем народе, которые не желали слышать свой народ. И они своей безрассудной политикой привели чеченский народ на грань катастрофы, на край пропасти и ввергли в пучину войны в 1994-96 и в 1999-2002 годах. Опять это трагедия для чеченского народа. Но, понимаете, вот в этот период все-таки в центре, на федеральном центре были, по всей видимости, люди, которые думали о будущем России. И эти люди, которые думали о будущем России, посчитали необходимым взять курс на вывод чеченского народа, на вывод Чеченской Республики из того кризисного состояния, которое тогда был. Условия раскола чеченского общества нужен был человек, который объединил бы всех этих людей. На такой политической фигуре и остановил свой взор президент России Владимир Владимирович Путин. И таким человеком действительно в условиях войны, в условиях усталости, в условиях развала, в условиях экономического, политического кризиса республику пришлось возглавить Ахмату Хаджи Кадырову. Действительно, он сумел сплотить наш народ, он сумел найти общий язык с противниками войны, он сумел найти общий язык с расколотым обществом, чеченским обществом. Особенно он был расколот по вирдам и так далее, и так далее. Он все-таки сумел. И вот 12 июня 2000 года это один из поворотных пунктов истории чеченской государственности, когда во главе республики был поставлен Ахмат Хаджи Кадыров. И одним из таких поворотных пунктов, конечно, является 2003 год, 23 марта 2003 года, когда прошел референдум. Вы понимаете, дело в том, что у чеченского народа в тысячелетней истории чеченского народа никогда никто у чеченского народа ни о чем не спрашивали. Что он хочет? Как он хочет развиваться? Как он хочет идти? С кем он хочет быть? Не было никогда плебисцита, не было референдума. В конце концов, у народа нужно спрашивать, что он хочет, что он желает. И вот такой вот референдум, вот такой плебисцит, все-таки настоял на том, чтобы его провели Ахмат Хаджи Кадыров. И такой референдум состоялся, и чеченский народ высказал свою точку зрения. Высказал за вхождение, за развитие в составе Российской Федерации. Вот прошло уже 19 лет, да, с момента
значит, проведения этого референдума, за 19 лет чеченцы, Чеченская республика, они восстали из пепла. Вы, наверное, не помните город Грозный 2000-2005 года. Я его прекрасно помню. Мы между собой всегда говорили, увидим ли мы восстановленный город Грозный. Город Грозный восстановили буквально на глазах. Ежедневно он... Сейчас мы, если выйдем на улицу и будем искать, мы не найдем следов войны. И вот этот 2003 год, это один из таких вот знаменательных этапов истории чеченской государственности. Истории чеченской государственности. Для чеченского народа это одно из таких важнейших событий. Это референдум 23 марта 2003 года. И завершая, вот столетняя история, значит, Чеченской автономной области, чеченской государственности показывает, как нужно идти, какие нужно выбирать пути, как подготовить свой народ к тому политическому развитию общества, по которому мы сегодня развиваемся. Это многое зависит от руководства республики. Это делает наше руководство республики во главе с героем России, главой Чеченской республики Рамзаном Ахматовичем Кадыровым. Мое пожелание – беречь нашу республику. Беречь республику, знать историю своего народа, не слушать фейковые вещи, а внимательно сидеть, изучать историю своего народа. Наш народ очень красив, очень интересен, политически продвинут. Наш народ, с одной стороны, и воин, но наш народ созидатель. Наш народ созидатель. Созидатель — строить, учиться, развивать науку, стремиться к высотам науки, стремиться к высотам спорта, стремиться к высокам культуры.